Hello, друзья, с вами сегодня я, Драун, и сегодня со мной Вафель, я Вафель. Сегодня у нас будет выживание в лесу. Сейчас мы возле речки, но потом мы пойдем в лес. Будем пробовать разжигать костер без спичек и зажигалки. Это будет сложно, но мы постараемся. Смотрите, какой классный лес. Красивая природа. Берегите природу. Не будем говорить, просто вот так подождешь, пока. Как мышечка. А может Так, надо заточить палку, чтобы она была, острой. А с этой стороны она была тупой. Конечно. Вот так поточили. Хотя бы такое. А здесь было тупым. Сейчас будем пробовать разводить костер. Настоящий желудь. Вот, можно еще иметь вот такую бумажку. Любую. А если нет бумажки, то можно сеном. Вот, нужно вот такой принцип типа сделать. И вот так палку намотать веревкой. Вот, и такой примерно сделать. И вот так потом тереть, пока, не хватит сил. И нужно желательно какой-то нормальный камень, чтобы был плотный и плоский. И вот так тереть, и будет высыпаться уголь. Но у меня нифига не получается. Но я знаю, что этот способ работает.